Поехали. Ну, что там? О, смотри. Я его хотел словить. Ой, кошка это. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Чкаловская. Для вашей безопасности держитесь за поручни. На куда едем? А, до Печатников. Станция Чкаловская. Переход на станции Курская, Арбатско-Покровской и кольцевой линии. Выход к Курскому вокзалу, 2 и 4 диаметрам. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Римская. Somos. Ay.
станцию Площадь Ильича. Наземный переход на станцию Москва-Товарная 2 диаметра и станцию Серп и Молот 4 диаметра. О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Крестьянская застава. Крестьянская застава. Переход на станцию Пролетарская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Дубровка.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Кожуховская. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Кожуховская. Наземный переход на станцию Жуковка МЦК. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Печатники. Для вашей безопасности держитесь за поручни.